Добрейшего времени суток, гости и подписчики моего канала, хозяйки на заметку. Смотивируйте меня на дальнейшие интересные и полезные советы для вас своими лайками и подпиской. А также не забывайте оставлять комментарии под этим видео, ведь для меня это очень важно. Предлагаю поднять такую тему, как сиропчики от сухого кашля для детей. В сезон простуды наши малыши часто болеют. Хорошо, если у ребенка сильный иммунитет, и он ограничился только легким насморком. А если инфекция пошла глубже и затронула бронхолегочную систему? Здесь уже без помощи лекарственных средств не обойтись. Частым спутником заболеваний бронхолегочной системы является сухой кашель. Сделать его продуктивным, то есть мокрым, можно благодаря сиропам от кашля. Давайте рассмотрим самые лучшие препараты, которые советуют педиатры. В чем преимущество сиропа? Для детей врачи рекомендуют лекарства в жидкой форме, поскольку они имеют следующие плюсы. Первое. Удобно определить необходимую дозировку. Второе. Его легче глотать, он приятен на вкус и не вызывает неприятного эффекта. Третье. Тягучая субстанция обволакивает горлышко и смягчает раздраженную слизистую. И четвертое. Действующее вещество находится в жидкой форме, быстрее всасывается, а значит действует более эффективно. Топ-7 самых лучших сиропов от кашля, рекомендуемые педиатрами. Геделикс. Лекарство абсолютно безопасно и надежно, поскольку изготовлено на основе растительных веществ, в частности, вытяжки из листьев плюща. Препарат действует мягко и эффективно, снижает воспалительные процессы, увлажняет сухой кашель и помогает вывести скопившуюся мокроту. Но если ребенок склонен к аллергии, то ему лучше не давать лекарства на растительной основе. Эвкабал. Действующими веществами являются экстракты подорожника и тимьяна, которые издавна применяются при кашле. Сироп оказывает противовоспалительный, спазмолитический и отхаркивающий эффект. Увлажняет сухой кашель, делает его продуктивным. Гербион – сироп подорожника. Действующими веществами является водный экстракт листьев подорожника и мальвы. Также сироп обогащен витамином С. Лекарство оказывает противовоспалительный и иммуностимулирующий эффект. Благотворно действует на раздраженную слизистую ротовой полости и горла, способствует быстрому выздоровлению и восстановлению защитных свойств организма. Доктор Тайс с подорожником. И снова в качестве основного действующего вещества применяется подорожник. Кроме него в сироп входит мед, масло перечной мяты, сироп сахарной свеклы, сорбат калия. Препарат оказывает противовоспалительный, отхаркивающий и спазмолитический эффект. Его назначают детям от 2 лет, поскольку в основе содержится 20% эталон. Сироп Доктор Мом. Это лекарство имеет сложный состав, но большая его часть – это растительные вещества, безопасные для здоровья ребенка. Благодаря уникальной формуле и правильно подобранным травам сироп разжижает трудноотделимую мокроту, помогает избавиться от скопившейся слизи, купирует приступы навязчивого кашля и смягчает раздраженную слизистую горла. Он не содержит спирта и не вызывает побочных эффектов, но его не рекомендуется принимать аллергетикам. Бронхолин. Сироп эффективен при изнурительных приступах сухого кашля. Например, его используют при лечении бронхиальной астмы или коклюша. Действующее вещество – глауцин, быстро купирующий приступ кашля. Сироп оказывает расширяющее действие на бронхи, устраняет отек слизистой и стимулирует дыхание. Также обладает противомикробным и антисептическим эффектом. Синий кот. Действующим веществом является бутамиран-цитрат, который подавляет приступы кашля, расширяя бронхи и улучшает работу органов дыхания. Этот сироп не воздействует на причину основного заболевания, а только блокирует кашель для облегчения симптоматики,
поэтому его необходимо использовать в качестве дополнительного лекарства к основному лечению. Поскольку речь идет о детях, не стоит заниматься самолечением, обязательно посетите врача или вызовите его на дом. Только педиатр сможет правильно оценить состояние ребенка и выписать необходимые препараты в соответствии с возрастом малыша, а также назначить нужную дозировку. Надеюсь, видео было вам полезным. Ставьте лайки, подписывайтесь, не забывайте ставить колокольчик, а также жду ваши комментарии под видео. Пока-пока!